Вот это вот сложная карта довольно, я ее не могу пройти уже полгода, наверное. Это Лолошка, который скачал ОСУ в апреле 2014 года и изредка стримит ее на Твиче между играми, чтобы всего лишь послушать музычку и пообщаться с чатом. Рома активно проиграл в ОСУ 2 года, вскоре забыв про нее. У него не было каких-либо ярких достижений или крутого скилла, он все-таки был в первую очередь майнкрафтером. А это 8-летний Рустем, который только-только создал аккаунт в ОСУ после того, как увидел эту игру у Лолошки на стриме. И здесь начинается мой 10-летний жизненный путь, ценность которого тяжело описать словами. Вы, наверное, спросите: Чикони, а почему у тебя свежесозданный аккаунт на видео, когда ты уже играл некоторые карты? Дело в том, что это мой второй аккаунт, который впоследствии стал моим основным. И первый аккаунт не банили еще очень и очень долго, мы его еще затронем в этом видео. Как вы можете заметить, играть у меня не особо-то и получалось, так как я совершил, наверное, самую базовую и типичную ошибку новичков в этой игре, которую повторяет и по сей день. Полез на слишком сложные карты. Первые 2 года я играл вообще неподъемно для меня карты на 10-40 аки. И играл я таких карт много. Даже в этом фрагменте из уже другого видео видно, как я много проходил слишком сложно для меня на тот момент карту. Но, знаете, в этом тоже был свой кайф, видеть, что ты с каждой попыткой улучшаешь и улучшаешь свой результат. Когда я начинаю играть, я вообще не думаю ни о ПП, ни о ранге, я просто проходил карты в свое удовольствие. Все-таки мне было 8 лет. Поэтому, наверное, мне потребовалось очень много времени, чтобы у меня хоть что-то начало получаться. Июль 2015, ровно год, как я начал играть в ОСУ. На тот момент у меня было около 1000 ПП, но я все так же еле-еле проходил 4 звезды на С-ранг. И в тот момент меня это вообще не волновало. До меня, видимо, наконец-то дошло, что можно играть карты на ФК, и я начал играть более простые песни. К сожалению, очень много видео с моей игрой бесследно пропали после того, как мою страницу ВК удалили. Туда я, собственно, и скидывал все свои приключения в ОСУ до 2016 года. Зима 2016 года является очень знаковым для меня периодом, так как ни с того ни с сего у меня появилась способность играть ДТ, и я начал долбить ПП как не в себя. С тех пор я стал ДТшером и совершенно забыл про ноумод. А от этого скоро я конкретно так офигел, потому что этот старрейт был для меня очень высоким в то время. 4.67. У меня начало получаться абсолютно все. Я заходил на карту, и через 5-10 минут у меня уже было ФК на ней. Во мне проснулась какая-то буйная натура фармить ПП. Именно тогда, кстати, я и начал довольно активно вливаться в комьюнити. Тогда люди публиковали свои скоры в доброгруппу, это такая группа ВК. И если у тебя набиралось по 5-6 лайков и пара комментов, то это уже считалось очень круто. Я также познакомился в одной из ОСУ бесед с Юрой, который стал моим лучшим другом. Надеюсь, ты увидишь это видео. С Юрой мы сразу же словили общий вайб, мы играли на одном уровне в ОСУ, он был нереально ржачным типом, с которого я усыкался от смеха. У нас была некая даже гонка между собой, кто кого перефармит. Он фармил ноумод, а я ДТшки. Все лето 2016 я провел именно с этим человеком. Помнится даже история, как в июне того года мы сидели в дискорде с ним и еще одной девочкой, и они случайно нашли мою фотку с пляжа на странице сестры. А я тогда выглядел, примерно так.
И к тому же скрывал свою внешность даже от самых близких, потому что весь был в комплексах из-за лишнего веса. Когда они увидели эту фотку, естественно, они начали неистово ржать. Но в тот момент мне стало очень тильтово, и я просто заплакал, потому что я не хотел, чтобы мое лицо когда-либо вообще видели. Возвращаясь к теме аккаунтов, как вы могли заметить, этот скор я уже сделал на другом аккаунте, который я создал в самом начале, в августе 2014 года. Почему я перешел на этот аккаунт обратно? Дело в том, что в конце апреля 2016 года я решил уйти из игры из-за личных проблем и юношеского максимализма, мол, эти игры меня до добра не доведут. Я просто решил забаниться, но вскоре вернулся спустя пару дней на свой первый ОСУ аккаунт Рустам Челны, который отлетел в июне из-за ОСУ репорта какого-то чела, который меня хейтил в доброгруппе. Ну и я, конечно, тоже молодец, выкладывал свои репы с 2 ОСУ аккаунтов на 1 YouTube канал. Да. На экране вы, кстати, можете увидеть мои первые неудавшиеся 200 pp. Учитывая, что буквально пару месяцев назад я поставил свои первые 100 pp, чёлк 200 pp скоро уже в июне, это очень достойно. После бана обоих аккаунтов я перешел на Ripple, это такой приватный сервер, и начал уже потихоньку осваивать ноумод. Бёрсты со стримами не казались мне уже такими сложными, а им также стал гораздо увереннее, чем раньше. Примерно в это время Юра познакомил меня с Алюметрией, который уже на тот момент был одним из лучших игроков России. Я восхищался его скиллу и поэтому пытался всячески подсосаться к нему позже в 2017 году. А это уже мои первые 200 pp на 300 bpm фармилки, которые я поставил в начале 2017 -го. Позже, в феврале 2017 появляется новый сервер для ОСУ СНГ комьюнити, Гатари, куда приглашали только по личному приглашению. На тот момент меня уже довольно сильно недолюбливали в комьюнити, потому что я вел себя как ребенок, и фактически я ими и являлся. Я постоянно был агрессивным, навязчивым и так далее. С появлением Гатари у меня появилась идея стереть все свое интернетное прошлое и начать все с чистого листа. Но пока что я не воспринимал эту идею всерьез. Май 2017 года. Мне наконец-то таки дали ключ для регистрации на Гатари. И я принял решение создать новую личность, а прошлую, The Banana 28, оставить позади навсегда. Я создал новую страничку ВК для всего этого дела. Многие меня спрашивают по сей день, как я придумал такой вот ник Чикони. Так вот, все эти годы, а к тому моменту я был в ОСУ уже почти 3 года, я играл на мембранной клавиатуре Чикони. На стадии регистрации на Гатари я просто осмотрел свою комнату в поиске каких-либо звучащих слов. И мой взгляд упал на клавиатуру. Так и появилась моя новая личность, Чикони. Ну как новое, я остался по итогу таким же человеком с таким же характером. Но в то время мне казалось, что я нереально так повзрослее, и теперь-то уж меня точно будут уважать. Спойлер, нет. Я зарегистрировался на Гатари, поставил свои первые 300 pp и довольно быстро апнул 5000 pp. С самого детства у меня была потребность во внимании, поэтому я продолжил также навязываться к людям и радоваться каждому моменту, когда мой ник лишний раз произносили вслух. Примерно в июне я обнаружил для себя такого стримера, как Трюкек, который играл на плюс-минус таком же уровне, как я. И мне так сильно понравилась его небольшая ламповая аудитория, что я начал заходить к нему без преувеличений каждый день, потому что меня там замечали. Меня приветствовали, считали за своего, и самое главное, меня не унижали. Я постоянно делился своими успехами в его чате, и нередко меня называли зверем, в хорошем плане. Мне было невероятно приятно получать внимание от стримера со средним онлайном в 10 человек. Его стримы и аудитория давали мне мотивацию каждый день ставить скоры, чтобы мне дали это внимание.
И вскоре мне дали столько внимания, что это даже привело к моему бану на Гатаре из-за подозрения меня в читах. Дело было 15 августа 2017 года, все еще идеально помню эту дату. Я играл в Осу как ни в чем не бывало и резко выдаю свой лучший скор в игре на карте Best Friends с ДТ. К сожалению, никаких записей и видео этого скора не осталось из-за одной моей ошибки, о которой я расскажу чуть позже. Это были мои прорывные 392 ПП, учитывая, что буквально месяц назад у меня не было даже 300 ПП. Админы Осу Гатари заинтересовались моим профилем и вскоре забанили, сказав, что они не уверены, что это мои плеи и настояли на лайфплее. Мне с одной стороны было безумно приятно от того, что меня посчитали читером люди, которых уважали в сообществе на тот момент. Но с другой стороны, мне безумно не хотелось записывать, как я играю на камеру в реальной жизни, так как пришлось бы палить свои руки и тело. Да, у меня реально была паранойя, что я засвечу себя в майке. Тем не менее, у меня не оставалось другого выхода, и я попросил свою сестру, чтобы она сняла на свою камеру то, как я играю. И я отправил этот лайфплей, и меня разбанили. Но знаете, что самое обидное во всем этом? Я удалил этот лайфплей вскоре после того, как меня разбанили, чтобы его вообще никто не видел. И как же сегодня я жалею об этом решении. Ладно, забудем. После всей этой ситуации обо мне узнали многие именитые игроки в российском сообществе, и моя мотивация максимально сильно взлетела вверх. Вскоре я поставил свои первые 400 ПП на том же Best Friend, но только на длинной версии. И это был мой последний скор, который я поставил в Набережных Челнах. Да, я жил и рос до 12 лет именно там. А затем переезд в Казань. У меня появилось отчаяние, так как совсем недавно у меня начало получаться хоть что-то в этой игре. Как тут сразу меня отнимает возможность продолжать гринд. В связи с этим я не играл в Осу около месяца, думая, что мне будет неудобно играть на компьютере брата, у которого я жил на тот период. Но в середине октября из-за скуки я скачиваю Осу на компьютер и обнаруживаю, что играть становится в разы легче. Адекватный FPS, приятная клавиатура, очень удобная мышь с ковриком. У меня словно появилось второе дыхание. И те оставшиеся 2 недели до очередного переезда я играл как не в себя. Приходя со школы, я сразу же запускал Осу и гриндил до ночи. А потом еще один переезд. В однокомнатную квартиру. Всей семьей. Думаю, сами понимаете, что играть в Осу у меня толком не получалось в такой квартире. То сестра дома, то я приходил слишком поздно, то родители приходили раньше. В общем, тыкать по клавиатуре, пока дома был кто-то, мне не очень хотелось. Поэтому практически весь 2018 год я не играл в Осу, но потребность во внимании осталась, поэтому мне в голову пришла идея удалить весь свой аккаунт на Гатаре и уже в 3-й раз создать новую личность. В этот раз я назвал ее Огнегриф. Это была просто ужаснейшая идея, максимально плохая и подкрепленная лишь желанием получить внимание со стороны. К сожалению, я не одумался и удалил весь свой аккаунт со многими памятными скорами. Я в Осу-то не так активно играл, почему мне вообще это в голову пришло, я не понимаю. Тем временем я нашел себя тогда в Майнкрафте. Будучи ярым фанатом Лолошки, я счастливым образом познакомился с ним. Я даже предложил ему сделать сабчат для его спонсоров с Ютуба, потому что хотел хоть как-то сблизиться с ним. И представляете, ему эта идея понравилась? Сабчат основали 1 мая 2018 года. Он существует до сих пор. И там свое сообщество, там свои мемы, некоторые нашли своих лучших друзей, некоторые испытали лучшие эмоции в своей жизни. Но не об этом сейчас. Наступил 2018 год. В Осу я играл редко, в основном из-за шума, поэтому мне приходилось играть в PvP Майнкрафт, в котором я неплохо так преуспел. Что касаемо результатов в Осу, я разве что смог достигнуть отметку в 6000 ПП и впервые поучаствовал на турнире. Правда, на Гатаре, так как я все еще был в бане. На середине турнира у меня резко сломался компьютер, и мне пришлось уйти из турнира. После того, как мой ПК починили, случилась еще одна трагедия. Сломалась моя мышка за 500 рублей, которая была со мной на протяжении 2 лет. Точнее, она работала, но очень криво, поэтому мне приходилось терпеть. Но в июне 2017 года я осмелился попросить у сестры разрешения на покупку новой мышки Logitech G102, которая все еще со мной, и она цела как никогда.
В конце 2018 я решил навести порядок на своем столе и вместе с тем почистить свою клавиатуру. Как итог, она больше не работала. Мне пришлось купить дешевенькую игровую клавиатуру, все еще мембранную, за 700 рублей. Оклик с дешевой подсветкой. Покупая ее, я надеялся на нереальный прогресс и улучшение своей игры. Но как итог, месяцы страданий, тильта, а также куча мыслей об уходе из игры. Цитирую. «Мне кажется, что играть в ОСУ на серьезном уровне я уже не смогу. У меня так сильно падает самооценка, когда я просто захожу в доброгруппу, чекнуть скоро других, а там те, которые были недавно 4-5 тысяч pp плеерами, ставят уже 400 pp с хардроком, хоть и на Сатарксе. Но даже я не смог бы сыграть его на нормальную акку. Вот бы вернуться в 2018, когда я был не таким бездарем, как сейчас. Этот пост я писал в слезах перед сном. Понимаю, смешно и абсурдно, но тогда у меня было нереальное желание стать известным и сильным ОСУ игроком. У меня была мотивация, но я не сумел вернуть даже тот уровень игры, который был у меня годом ранее. Еще один переезд и снова обратно к брату на некоторое время, пока в новой квартире идет ремонт. Опять же, я ни на что не надеялся, у меня не было горячих глаз или жесткой мотивации, я уже был в отчаянии. Но от скуки я снова запускаю ОСУ и, о чудо, мне нереально кайфово играть. И я сперва не понимал, как такое может быть. Какого хера? Перешел на новый комп, все дела, новая клава мембрана с низкими клавишами, как в ноуте, и хоба, средняя АК с хардроком 9697 и средняя АК с ДТ 9697. Раньше были такие же показатели, но на 7 аккураси меньше. Что? Да и к тому же джампы стали для меня легче на новом 16 на 10 монике. Мы бы стрим подрубить к 100? С этого момента начался мой самый жесткий импрув на Гатаре. Когда я только-только переехал, у меня было 6000 pp. Прошла неделя, и вот у меня уже 7000. Еще одна неделя 8000. Еще 2 9000. Меня также начали смотреть. Я достиг своих первых 10 зрителей в пике. Но напомню, переезжал я не навсегда. И я не мог просто взять и забрать комп и девайсы брата к себе в новую квартиру. Хотя такая идея у меня тоже была. По крайней мере, я был доволен тем, что хоть как-то показал себя за те 1,5 месяца. Но тем не менее, осадочек был. И мне пришлось снова завязать с ОСУ. Теперь уже на гораздо более долгое время. Ты что, срофлишь? Ты реально 600 поставил? Что? Меня чего, нереально тебя жаль. Чё, когда в ОСУ камбэкнешь? Никогда. А чё так? Я хз, у меня не получается играть. Ну, я периодически играю в ОСУ, но я там не пытаюсь что-то фкашнуть, я пытаюсь просто играть нормально. Чикони играть нормально. Вот это ты насмешил сейчас. Ха-ха. Говно. Короче, ОС это такое дерьмо, Даниалина, я тебя ненавижу, зачем ты мне сказал играть это? У меня опять минус мораль. Я никогда в ОСу заходить не буду на этом компе. Никогда. Март 2020 года. Мне окончательно надоело сидеть на этой мерзкой мембранке, и у меня созрел план, как сделать так, чтобы родители нормально отреагировали на покупку механической клавиатуры. План состоял в том, чтобы сломать эту мембранку, купить механику и сказать родителям, что та сломалась, и я решил купить модель покачественнее. Итог. Я залил водой ту мембранку, и знаете что? Она осталась абсолютно рабочей. Тем не менее, механику-то я купил, и тогда она мне стоила целых 3000 рублей, а это не хухры-мухры, между прочим. И после покупки я наконец-то таки ощутил в себе второе дыхание. Я перестал играть все карты на С и Б ранке. У меня также появились мысли о разбане на банчо, так как мне очень хотелось играть турниры и показывать себя не только в рамках одного приватного сервера.
Конец апреля 2020 года. Месяцем ранее я отправил Осу Саппорту заявку на разбан. И вот наконец спустя 4 года меня наконец-то разбанили на официальном сервере. К концу первого стрима на банч у меня уже было 8000 pp. И мне нравилось снова видеть эти лидерборды, видеть, как тебе насыпают pp за абсолютно каждую карту. И наконец-то я смог контактировать со всеми русскими игроками. Но эта эйфория продолжалась недолго. Поиграв неделю, мне стало снова лень заходить на банчо, и я вернулся на Гатаре. 14 июля 2020 года я ставлю свои первые 700 pp. На Гатаре. Моя реакция на этот скор бесценна. Закрывали пиздаки. Сюда! О, да! О! О! О, да! О, да! Иногда мне кажется, что когда у меня было 10 онлайна, у меня было больше эмоций на стримах, чем сейчас при онлайне 100. А может, я просто повзрослел. Шло время, я снова забросил Осу из-за того, что начал поигрывать в Path of Exile. В, пожалуй, самую неподходящую игру для меня, так как там нужны твои мозги, а не то, как ты умеешь быстро реагировать или кликать. В октябре 2020 года я увидел ростер-ревью Украины на ВВЦ. И подумал, а почему бы мне не сделать такой же офигенный ролик, который будет не просто представлять игроков, а передаст весь вайб нашей страны. С выбором песен не было никаких проблем. У меня была на тот момент моя любимая композиция, но мне пришлось прослушать ее полностью раз 50, прежде чем у меня начал прорисовываться в голове примерный видеоряд. И спустя неделю монтажа я выпускаю ролик, который понравился абсолютно всем, давший мне первую статусность в РУ-ОЗУ сообществе. Мой лучший друг на тот момент Варч говорил о том, что я 100% попаду на ОВЦ в следующем году. Хоть я в это и не особо как-то верил, так как турнирного опыта у меня вообще не было, если не считать тот мелкий турнир на Гатаре. Наступает 2021 год, и я все так же неактивно играю в ОСУ. Но в конце января анонсируется LAN-турнир в Казани, где я, естественно, поучаствовал. Гений! Малолетний гений! Оба пробивают. Не, если Витя было фкашить, то не хватит. А ему и так, походу, не хватало. Жесть, как он это делает? Я не понимаю. Как он таим? Нет, в Вите-то никто не сомневается, понимаешь? В Вите никто не сомневался никогда. Но как этот малолетний гений это делает, я не понимаю. Это был фактически мой первый турнир за всю мою карьеру. И я занял там второе место, проиграв лишь Акинаторе, который был, наверное, сильнейшим турнирным игроком на тот момент в России. В марте 2021 года я начинаю активно стримить на Твиче. Поначалу я не занимался тем, что фармил ПП на протяжении 3-4 часов, так как хотел создать себе образ сильного турнирного игрока, которому якобы пох на ПП. А потом в одной из бесед в ВК мне написали, мол, Чикони, почему ты все еще не стримишь фарм ПП? Это же супер выгодно, у тебя появится аудитория и первые бабки. И в этот момент я все осознал.
Я осознал, что делал все неправильно, и начал фармить ПП как не в себя, параллельно транслируя это. Я также зарегистрировался на свой второй турнир Osu Masters с моим другом Ромой. И в финальном матче против Акинатори и Алюмитри мы буквально уничтожили их 7-3. В этот момент я понял, насколько кайфовыми могут быть турниры в этой игре, и начал плотно регистрироваться на них. К слову о том, насколько я был замотивирован победить в том матче. Ром, нам надо сейчас пикать их, брат. Да, соберемся. Успокойся. Под один. Блин, это дубл, но я не уверен. Дубл. Это дубл. Они же на нервах сидят там. Я не уверен. Блин. Надо. Сейчас я приду. Перед этой картой я вышел в туалет, чтобы помыть руки и освежиться. Я проиграл эту же карту Вите Акинатори буквально месяц назад и закончил лан-турнир на втором месте. В тот момент я посмотрел на себя в зеркало и сказал себе, что нужно выложиться на полную на этой карте, во что бы то ни стало, потому что счет был 4-3. И вот что из этого вышло. Я замечаю, что хоть у нас и есть преимущество, но у них обоих было комбо, в отличие от нас. И тут я понял, что нужно убивать эту концовку. Мы взяли. Хорошо. Забейте, я смотрел стриму Osu Masters, это такой Я гений? ебаный. Я гений. Я... Это гений, да. И, кстати, концовка почти покашена. Что я сделал сейчас? Не, ну ты реально, блядь, разъебал карту вообще. Хорош. О боже. Хорош. О боже. Я никогда не пробивал то, что я сейчас пробил. После этой победы меня не на шутку начали рассматривать в качестве игрока в сборной России. В апреле я снова взял перерыв и ушел в Pass of Exile. Вернулся я уже с полными силами в середине мая и поставил свои первые 900 ПП, пропустив 800 ПП барьер. Это мой топ-скор. Всем привет, дорогие друзья. Хайтспол, я Трянск. А затем буквально спустя 30 минут я поставил еще и свои первые 800 на карте, которую скачал 5 минутами ранее. Люль W. Вау. К этому моменту я наиграл в Osu уже 7 лет, и только к 2021 году я начал показывать в этой игре что-то, что действительно стоило внимания, по крайней мере в российском сообществе. Я пробовал себя во многих турнирах. Конечно, я мало где занимал первые места, но ту победу против Fairy Rage, многократного чемпиона УВЦ, я запомню навсегда. Сюда, блядь. У меня начала появляться аудитория, начал формироваться образ. Многие из тех, кто сейчас смотрит это видео, начали следить за мной именно в это время. И казалось бы, все идет хорошо, ПП фармится, аудитория набирается. Я даже сумел войти в топ-100 в августе. Наконец-то! Наконец-то!
но и не был готов к тому, что ждет меня осенью. Октябрь 2021 года. Я выиграл Russian Nosu Cup 2021 против тестера Пивка и получил свой первый бейджик в профиль. Чикони, ты победитель Russian Nosu Cup 2021. Да. Ты в этом году вернулся, начал играть очень активно на турнире, стал звездочкой российского комьюнити. в апреле начал. Да. Твои ощущения? Первый бейджик. Первый бейджик, серьезно, я даже не знал, что бейджик за этот бейджик дает. Но победа на Роке волновала меня не так сильно, как грядущий сразу же после него ОВЦ, чемпионат мира, где на меня возлагали огромные надежды. Эдакий русский White Cat, который должен был всех разорвать после своего бана. По крайней мере, мне так казалось. И самое главное, я внушил себе эту мысль. И это стало роковой ошибкой. Именно ОВЦ 2021 года невероятно сильно ударил по моей самооценке. Я не смог выдержать давление, которое я оказал сам на себя. А теперь поподробнее. Квалификация. В целом нормально, но я мог отыграть гораздо лучше. Не был сильно разочарован своей игрой на этой стадии. Я никогда не мог морально подготовить себя к стадии квалификации на любом турнире и, как правило, всегда не мог сконцентрироваться на них. По итогу мы заняли 13 место и играли первый матч против Китая, где я сразу же почувствовал дикий дискомфорт. Сначала Номо 4, которую я сыграл хуже всех в команде, потом простейший ДТ2, который я тоже не смог выкашивать и был на последнем месте в команде. Да, мы по итогу выиграли их 5-0, но из-за того, что я возложил на себя настолько сильную ответственность даже на первом матче, я вообще не смог реализоваться. После этого матча я пообещал себе сыграть следующий гораздо лучше. И так оно и случилось, мы попались против Чили, которые заняли топ-4 квалификации, и они были абсолютными фаворитами. Какое было всеобщее удивление, когда мы сумели выиграть их со счетом 5-1. Моя уверенность поднялась, и на нашем пути оставался Гонконг, более чем проходимый соперник. Но тот матч оставил на мне след навсегда, а именно одна единственная карта — Hidden 3. Ну, кстати, насчет какого игрока ты сомневаешься? Аоки-Саки, наверное? Нет, даже, наверное, на Чиконе насчет такого хидена в этом плане, потому что, хоть он на Russian Nosu Cup и показал, что он умеет с тремя хидена играть, но, мне кажется, с Магном у него будут проблемы из-за того, что здесь очень странные и интересные спейсауты. Поэтому я думаю, он могу справиться. Господи, Чикони. Да, в ответ Шарахи и Йоки Чикони начинает миссать. Камбэк очень возможен, особенно если Чикони перестанет миссать как дурачок. 104 еще неплохо камбэкнул, на самом деле. Где миссы, ребята? О, вот миссы. Чикони, вот тебе мисс. Хотел? Держи. Я хотел, но не тебе. Россия падает в университетку, счет 5-6, а мы сейчас намереваемся... Анализируя весь тот матч спустя 3 года, проигрыш на HD3 не кажется таким страшным. Первая карта, пик соперника, да и разница была не 10 тысяч, а 200. Чему тут так расстраиваться, спросите вы? Наверное, все дело было в моем юношеском максимализме. Днем ранее наша сборная играла Праги против Польши на том же мапуле, и я уничтожил Hidden 3, набрав на ней 800к. Я был настолько уверен в себе на ней, что в выборе между Red Pixel и мной я настоял на том, чтобы выпустили меня, а не его. В моем турнирном опыте на тот момент еще не было случаев, когда я сыграл карту на матче в разы хуже, чем соло, но этому суждено было случиться, рано или поздно. И случилось это на самом большом турнире года. Эта карта убила меня морально с самого начала, и я так и не смог войти в колею и вытащить остальные карты. После этого матча я зарыдал, прямо на стриме. В этом проигрыше я полностью винил себя. Мне казалось, что я стал врагом народа, и мне еще очень долго будут припоминать этот день. 7 ноября 2021 года. Но нас ждал еще один матч, уже против Австралии. Да, я пытался обнадежить себя, что я буду тренироваться, стараться, не буду совершать больше таких тупых ошибок, но загвоздка была в том, что той былой уверенности у меня больше не было. Я чувствовал себя максимально потерянным. Я не хотел лишний раз выходить на карты, потому что думал, что опозорюсь снова. И мы, естественно, проиграли. Я не сумел оправдать ожидания как комьюнити, так и самого себя. В конце концов, я принял решение пересесть на графический планшет. Я довольно долго думал об этом решении, так как хоть у меня и получалось играть на мышке, но физически я ощущал какой-то барьер, через который я не могу подступиться к действительно сложным картам. Но ОВЦ 2021 года ввел меня в отчаяние, и переход на таблет был моей последней надеждой, как мне тогда казалось. Это было очень рискованное решение. Представьте, вы играете уже 7 лет на мышке, вы чувствуете каждое ускорение и скольжение мышки по коврику, и вам говорят перейти на абсолютно другой девайс, который работает совершенно иначе. Примеров успешных переходов на планшет масса, тот же Fang-Tune или FGSky. Но это лишь те случаи, о которых мы знаем и о которых говорят. Риски на то и риски, что они не всегда имеют тенденцию оправдываться. И ты никак не можешь это предвидеть. Такова жизнь.
Я просто смирился и принял решение, что если я буду квитать СИЗО, то только на таблете. Мне очень неприятно это осознавать, то что я уже на конце своего лосерского пути. Эти полгода, которые я провел на планшете, были одними из самых сложных на моем пути. Мне было всего 16 лет, мой юношеский максимализм достиг своего пика. Я думал, что без ОСУ я никто и ни на что не достоин. Думал, что когда наступит 11 класс, мне придется полностью забросить игру ради подготовки, а затем и ради универа. О боже, как же я тогда ошибался. Я думал, что переходить обратно с планшета на мышь уже не имеет никакого смысла. Думал, что я буду переучиваться целые месяцы, чтобы вернуть былой скилл. О боже, как же я тогда ошибался. Но была не была, подумал я, чего уж терять, раз и так ничего не получалось. Я перешел обратно на мышь 19 апреля, и буквально за 2 часа я снова привык к ней. Полностью. Какое было же мое удивление тогда. Во мне проснулось второе дыхание. Я снова вошел в топ-100 мирового рейтинга. Все шло как по маслу, а период на планшете вспоминался лишь как страшный сон. И вот в середине мая анонсируют TPMC, Charlie Perfect Mass Class, огромный турнир на 10 тысяч долларов, что на тот момент составлял почти 1 миллион рублей. Конечно, я подал заявку на участие, но ни на что не надеялся, разве что пройти квалификации. Еле-еле отобравшись на 28 место из 32 среди всех игроков, я уже был довольно рад, что вообще прошел в групповую стадию такого турнира после долгого периода на планшете. Но что случилось далее, все еще является для меня немыслимым чудом. Wow, never followed that slide. Давай, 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 блядь! Level Russian's been playing way above what most expected from themselves. Following a close 5-4 loss against Emmerich in the first round of the winners bracket, Lever Russian went on a loser's run of a lifetime. Чикони в гранд-финале Charlie Perfect Москва. Да. Я занял второе место на одном из самых больших турниров в ОСУ за всю его историю. $1500, десятки тысяч зрителей, я чувствовал себя так, будто выиграл мажор по Counter-Strike. После победы над White Cat мне всюду сразу же начали спамить. И в ВК, и на Твиче, и в Дискорде, и в Телеграме, короче вообще везде. Многие просто не понимали, как такое могло произойти, ведь я только недавно ныл, что моя ОСУ карьера уже почти окончена, и я не смогу прыгнуть выше себя. Как оказалось, я еще далеко не закончил с этой игрой, и мне много предстоит еще прочувствовать, прежде чем я окончательно захочу уйти. В тот день, 10 июля, я ложился спать с мыслью того, что... я же понимаю, что вряд ли что-то уже переплюнет этот день по эмоциям. Я совершил что-то невероятное для себя. Я буду вспоминать этот день еще очень-очень долго. И так оно и случилось. Спустя 2 года я все еще считаю тот день самым знаменательным в моей карьере. Если вы хотите поподробнее ознакомиться с этим турниром от моего лица, то у меня на канале есть часовое видео о том, как проходили матчи со мной на CPNC. А мы тем временем идем далее, так как 2022 запомнился мне не только этим турниром. После небольшой стагнации из-за турниров я нашел в себе силы пофармить даблтайм. Как итог, я смог войти в топ-50 и апнуть топ-3 России. Ближайшими моими конкурентами на тот момент остались лишь Апостол, который на тот момент был в топ-25, и Нямпатата, входивший в топ-10 мира. Честно, я тогда и не надеялся, что вообще когда-либо смогу составить им борьбу, так как у меня не было такой скорости, как у этих двух. В сентябре, после того, как FL Esports заслали мне клавиатуру... Что-то на китайском... это же... RGB. У меня открылись какие-то скрытые чакры. Мне стало ультракомфортно играть в фингер-контроль и скорость благодаря профилю клавиш, свечам и моей технике. Стамина у меня практически не тратилась, и благодаря этому я смог стабильно ставить 700-800 pp скоры. Но у меня все еще не было 900 pp. Те 900, которые я поставил еще в 2021, давно не рванули до 800, и для своего ранга мне было довольно неловко не иметь 900 pp скора. Тем временем я также еще и выиграл рок, став двукратным победителем, и доблестно готовился к ОВЦ, чтобы на этот раз уж точно доказать, что я лучший турнирный игрок в России. Но я даже не подозревал и подумать не мог, каким выдастся это ОВЦ. И поверьте, оно вышло гораздо интереснее, чем ОВЦ 2021 года.
На ОВЦ наша сборная выглядела довольно уверенно. Мне казалось, что у нас самая сильная команда по механике среди всех составов. Мы заняли 7-е место на квалификациях, затем выиграли Швецию 5-2, Индонезию 5-3 и наконец отлетели от Польши со счетом 6-2 и упали в нижнюю сетку. Там нас ожидала Франция, с которой мы довольно усердно боролись, но сумели одолеть победу. И после этого нас ждала сборная Китая, которая днем ранее победила Румынию, что было на бумаге выгоднее для нас, так как румыны в целом играли то же самое, что и мы, в отличие от Китая. Утром 13 ноября я, как ни в чем не бывало, захожу в дискорд нашей сборной и вижу там бурное обсуждение Фии, одного из наших оппонентов. Всему виной был один, очень подозрительный момент с матча Румыния-Китай, где на одной из карт курсор Фии буквально отставал от нот на секунду или около того. Я не буду особо углубленно разбирать эту ситуацию, так как вы можете посмотреть подробный разбор у других ютуберов, но данный момент вызвал у меня очень много вопросов, потому что это вообще не выглядело как обычный брейнлаг из-за нервов или лаги компьютера, как некоторые тогда говорили. И у меня появилась мысль осветить этот момент и узнать истину. Каким образом мог произойти такой лаг у Фии? У меня не было желания как-то дестабилизировать ситуацию, чтобы выиграть. Я не был уверен на 100%, что это читер. Я даже расписал репорт не так, будто Фия читер, а наоборот, хотел разузнать, почему такой лаг мог случиться, не называя ее читером. Репорт в считанные часы собирает кучу комментариев и мнений, в основном указывающих на то, что момент совершенно не странный, и я просто хочу забанить Фию, чтобы выиграть Китай. В итоге, после масс-репорта, организованном не мною и не нашей сборной, Фию забанили примерно на час и снова вернули в игру. Настало время матча, который мы в итоге проиграли 6-4. И даже не из-за Фии, но свое участие в поражении она, конечно, тоже имела. После матча я, не контролируя свои эмоции, пощу в твиттер данное сообщение. Проиграли читеру, ГГ, другим китайским игрокам. Вы крутышки, очень хорошо сыграли. Поняв, что я совершил ошибку, я удалил пост буквально через минуту, но к тому моменту его уже успели сохранить и разместить на Reddit, где меня начали поливать шквалом говна. Я понял, что своим репортом и данным твитом я либо докажу всем, что все вокруг долбоебы, либо напротив разрушу свою репутацию намертво и докажу всем, что долбоеб оказывается я. Шло время, находились новые зацепки в данном кейсе. Эта ситуация уже стала драмой и разлетелась по твиттеру. Очень много людей называли меня простым нытиком и завистником, который якобы из-за того, что сам играть не умел, пошел репортить невиновного человека. Шло время, понедельник, все так же 0 новостей и 0 гарантий читерства Фии. Я был в полной дизморали. Помню, как думал про себя. Бля, а если я реально ошибся, то что тогда? А если Фия реально честный игрок, а я слишком рано накинулся на нее? Эти мысли пожирали меня изнутри на протяжении нескольких дней. Но вдруг, откуда ни возьмись, какой-то Reddit юзер, которого никто даже и не знает, публикует одно неопровержимое доказательство использования реплей-бота. Никто не знает, кто этот человек, откуда он взял эти реплеи, но факт остается фактом. Если бы не он, скорее всего, Фию бы не дисквалифицировали во время турнира, так как неопровержимое доказательство для этого не было. Вы просто не представляете себе, с каким лицом я сидел на унитазе, читая все эти новости. Тем не менее, оставались те, кто называл мой репорт и твит излишними в этой ситуации. Но честно, если бы я ничего из этого не запостил, то кто знает, приняла бы данная ситуация такой охват внимания. Потому что кроме того самого клипа, до этой драмы, к Фии было вообще абсолютно 0 вопросов. В любом случае, нам назначили переигровку против Румынии. И ирония, сука, в том, что мы проиграли на тайбрейкере 6-5. Ну как так-то, блять? Так рвать жопу ради того, чтобы заполучить одно место на турнире и все равно проебать. Ну чё за жизнь, блять? Ладно, со стороны это, конечно, выглядит смешно и иронично, но справедливость все-таки восторжествовала. Ведь все-таки именно румыны первыми заметили странности Фии, хоть и не решились освещать их на публику. Таким выдался ОВЦ 2022 года. После ОВЦ я взял небольшой перерыв от игры, так как изрядно выдохся со всего произошедшего за последние месяцы. Год близился к своему завершению, в городах развешивали гирлянды, многие готовились к Новому году, наряжали свои елки, люди начинали подводить итоги года, что у них вышло, а что нужно закончить в следующем году. Так вот, все мои турнирные достижения за тот год рушились из-за одного факта. У меня все еще не было 900 pp скора. Вдобавок к этому, в один день я вижу вот это. Мне похуй, мне похуй, мне похуй, мне вообще похуй, мне так похуй.
Мне вообще так... После этого видео я также вижу пинг в Дискорде. Вот и у вопросов 900, а у тебя? Для справки, вопросов до этого скоро не был даже в топ-100, когда я был в топ-40. Меня это нереально сильно разозлило. И я сказал себе, что во что бы то ни стало, я получу эти 900 до конца года. Мои два топ-рекорда на тот момент были в милипиздрической капельке от 900 pp. И они оба были чоуками. На ум приходила лишь одна карта, Finest Sky, и я начал ее долбить как не в себя. Я будто вернулся в 2020 год, когда не мог целый час фкшнуть Remote Control. Я также тупо промахивался, терял концентрацию в самые нужные моменты и рушил свой рекорд в секундах от конца карты. Но в конце концов, спустя час негодования и тильта, у меня все-таки получилось. Да! Что? Я сделал это! Я сделал! Представляете, я наконец-таки поставил эти 900 pp спустя год безуспешных попыток. Я выполнил свою единственную цель на тот год и был невероятно доволен собой. Но что еще может произойти за вот-вот подошедший к концу 2022? Я не верю, я не верю, я не верю, я не верю, я не верю. Буквально за неделю я обновил свой топ-скор целых 3 раза, переборов моральный барьер в 900 pp, из-за которого я очень долго стоял по pp. Но это было лишь начало, так как я не собирался останавливаться. 800, 900, 1000 pp скоры сыпались каждый стрим без особого труда. Я очень быстро вошел в топ-15, и топ-1 России уже не казался мне каким-то недостижимым чудом. Но я все равно думал, что у меня просто везучий период в игре, и он скоро закончится. Я приближался все ближе и ближе, и наконец к середине января я смог добить топ-1 России. Затем стать топ-1 мышки. Топ-1 маус. Топ-1 маус. Please. А затем и вовсе войти в топ-10 мира. Все шло как по маслу после того, как я смог пробить тот самый барьер в 900 pp. Количество зрителей и фолловеров на Твиче стремительно росло. У меня было куча мотивации что-либо делать, но тут произошло кое-что интересное. В феврале бывший топ-1 России Нямпатата приобрел себе нашумевшую на тот момент клавиатуру Wooting и вернул себе топ-1 России. Сначала я не воспринимал эту клавиатуру как девайс, который реально может изменить твою игру, но видя, как все больше и большее количество игроков буквально начинали уничтожать скорость с функцией Rapid Trigger, я не мог не попробовать этот девайс, тем более будучи топ-2. И в конце февраля я все-таки решился заказать Wooting через своего латышского друга. Приехал он не лишь спустя месяц. Хоть моя скорость и улучшилась в разы, топ-1 России я сумел вернуть лишь в конце апреля, когда обогнал целых 3 игроков за 1 час, будучи в глубоком тильте. Тем временем у меня появились первые знаки того, что эта игра начинает терять те самые краски, которые побуждали меня развиваться на протяжении всей карьеры. И эта мысль меня настораживала. Но играл я все так же хорошо. Гриндил турниры, наращивал аудиторию, делал контент в Неосу, ставил довольно-таки неплохие скоры. В одной из таких сессий я случайно поставил немыслимый для себя скор в 1194 pp. Это стало моим топ-скором на очень продолжительное время. Я также смог перешагнуть отметку в 20 тысяч pp. А затем, в начале июля, достиг своего пикового ранга за всю карьеру, 4-й позиции в мировом рейтинге. В конце июля в Москве проводился один из самых исторических ивентов в российском ОСУ комьюнити, по крайней мере для меня, мой 2023. И это была не простая сходка друзей-осеров, которые встретились попить пиво, а настоящее мероприятие, эмоции от которого я запомню навсегда. Мне было невероятно приятно встретиться с друзьями, со своими тиммейтами, своими зрителями, которых, кстати, было много. В особенности я запомню победу на LAN-турнире. Это были просто непередаваемые эмоции, которые я всем вам желаю испытать. Я даже не могу описать их словами. У меня никогда не получалось
считать Осу большой игрой, хотя я пытался, но когда я играл в тот день на сцене, я чувствовал себя настоящей звездой. И когда все мероприятие закончилось, я стоял в этом ебучем актовом зале, где все это происходило, и я видел, как собирали всю технику, складывали все стулья, выключали экраны, и все вокруг были усталыми, и самое главное, все прощались друг с другом до следующего года. И именно в этот момент у меня накатили слезы. Слезы счастья, что все это произошло со мной. После моя я продолжал также стримить турниры, но мое моральное состояние не позволяло получать удовольствие от игры в полной мере, и оттого я часто срывался. Апогеем всего этого стал финал турнира Gacha Cup, где я был максимально недоволен своей игрой, и в порыве злости сломал свою мышь. Я ничего не хочу делать. У меня мышка мертвая. После этого я понял, что мне нужно взять перерыв от игры, и ушел на время из Осу. Вернувшись, я продолжил стримить обычный Осу геймплей. На одном из стримов мне удалось встретить новичка, который предлагал услуги тренера. Чего? Так появилось видео «Заказал тренера по Осу» на Авито, которое молниеносно начало набирать просмотры и достигло отметки в 200 тысяч в считанные недели. Тем временем я также выиграл Russian Osu Cup уже 3-й раз подряд, и до ОВЦ оставались считанные дни. Я был невероятно замотивирован на этот турнир, так как у нас в составе наконец-то таки появился Скровал, игрок, который невероятно усилил нашу мощь. Появились мысли о том, что мы можем занять реально высокое место, если хорошо постараемся. И я начал гринд. Играл много, улучшал стабильность, точность аима, совершенно забил на ДТ фарм, чтобы не ухудшать свое состояние. И вот настал момент ОВЦ. Мы заняли рекордное 4-е место в квалификациях и были заряжены на победу. Нидерланды, Гонконг мы прошли спокойно, и нас ожидали Филиппины, которых мы сильно недооценили и проиграли им со счетом 3-6. В нижней сетке нас сразу поджидала Германия. Да-да, та самая Германия, которой мы уже проиграли ранее 3 раза в истории ОВЦ. И я хотел взять реванш. 18 ноября. Я чувствую себя прекрасно, нахожусь в нереальной зоне, готов разъебать эту Германию. И вот начинается матч. Весь матч мы обменивались пиками. Мы выиграли НМ3 с разницей всего в 9000. Потом последовал НМ4, который я фкшнул без музыки. Слишком легко! Для кого? Для вечера! Затем НМ1, где ультанул уже Десюк, набрав 700к. Найс, красавчики! И мы оставались в шаге от того, чтобы сломать это проклятие. И вот наступает момент FM1. Я решился взять хардрок и фкшнул до самого конца. Когда карта закончилась, я увидел коронку, которая была на нашей стороне. И я начал радоваться. Мы все начали радоваться. Неужели мы смогли наконец-то таки выиграть этих немцев? Неужели все мои старания окупились и мы смогли доказать всем обратное? Эх, если бы все так было просто. Затем я слышу, как мне говорят, что я вылетел из лобби. Затем я вижу, что скоро у всех ниже 500 тысяч, считая меня. Затем я вижу результат карты и вижу разницу в 1 000 000. И мой результат был бы все равно недостаточным, даже при учете моего ФК. И мы бы ее в любом случае проиграли. Затем немцы пикнули Hidden 2, один из наших худших скиллсетов. И мы проиграли. Счет 5-5. И это значило только одно. Нам нужно было играть решающую карту. Днем ранее я набрал на ней 800 тысяч. Я волновался, но понимал всю ответственность данного момента. Мне нужно было выложиться на полную и выиграть эту карту. Ой, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Не знаю, я во все сейчас поверю, пожалуйста. Хоть бы мы нормально сыграли. Мы проиграли. Мы снова не смогли перебороть себя и проиграли немцам уже в 4-й раз, вылетев с турнира. Я не знал, что мне ощущать.
В один момент ты играешь и керишь команду, и вот, казалось бы, победа уже на носу, а в другой момент ты руинишь команде на самой ответственной карте из-за того, что ты что-то придумал в своей башке. И это, пожалуй, мой самый несчастный момент в ОСУ карьере. Да, это просто кружочки, и мы даже не за призовое место боролись, но я жил этой игрой. Жил эмоциями, которые давала мне эта игра. Жил тем, что я способен показать всем, что я действительно могу. Но иногда это желание овладевает тобой настолько, что ты забываешь о том, что происходит у тебя на экране в данный момент, и ты просто теряешься. ОВЦ 2023 для нас было окончено. Что ж, надо двигаться дальше. В конце ноября стример Stint играл в ОСУ на своем стриме. Об этом мне сказали мои чатеры и сразу же начали байтить на то, чтобы я научил его играть. Я отнекивался, но все же решился задонатить ему 100 рублей, где написал о том, что я топ-1 России и могу дать ему пару советов. И на мое огромное удивление он согласился. Мы сразу же пошли в Discord, и я действительно помог ему с настройкой игры. Через неделю Stint приобрел себе 500-герцовый монитор и упомянул, что он бы хорошо подошел для какого-нибудь осера по типу меня. И как раз в этот момент я находился у него в чате. Я как раз по случайности должен был улетать в Москву ровно через неделю. Все совпало просто идеальнейшим образом. В итоге мы списались в Телеграме, и я приехал к нему в квартиру, чтобы отснять необходимый материал для его видео. К сожалению, это видео так и не вышло, но опыт бесспорно невероятный, учитывая, как все совпало. В конце декабря я сделал свое первое ФК 10 звезд, да и в целом отлично провел последнюю неделю перед Новым годом в ОСУ. Но желание гриндить эту игру отстранилось от меня все дальше и дальше. Я стал больше уходить в контент, нежели пытаться играть ради ППшек и места в мире. 31 января я решился сыграть 10-часовую карту в ОСУ, так как хотел еще один ролик себе на канал, который неплохо бы так залетел. К слову, это была уже моя третья попытка сыграть эту карту. Первая была еще в далеком 2021 году, и на ней моя ОСУ крашнулась еще на 7-м часу игры. Нет. Вторая попытка датируется мартом 2022 года, когда я еще играл на планшете и был в глубоком тильте. Идея с 10-часовой карты была моей последней, как я на тот момент думал, надеждой сыграть что-то стоящее и историческое в этой игре. Я сыграл 91%. Вернулся к этой карте я уже в 2024 и сыграл хуже, чем 2 годами ранее, так как моя игра начала жестоко лагать еще на 3-м часу, и мне ничего не оставалось, как продолжать играть. Но я доиграл и выложил видео, которое, как я и думал, тоже довольно неплохо залетело. В феврале я начинаю гриндить знаменитую и непоколебимую карту Save Me, на которой все еще не был даблтайм ФК, но хватило меня лишь на 2 хороших попытки: S-ранг 2000 комбо и 6 минусов 2800 комбо, которые ныне являются моим топ-скором из-за недавнего изменения ПП. Это ужас. Начиная с марта, я начал замечать, что ОСУ уже не приносит мне глубокого удовольствия. Даже ППшные скоры не давали моему мозгу хоть какой-то выброс дофамина. Я все чаще рейджил и уходил в тильт даже не от того, что плохо играл, а скорее от того, что мой актив на канале падал. К примеру, на ОСУ стримах меня чаще всего смотрело от 150 человек, но чат и актив на них был невероятно дохлым. Создавалось ощущение, будто меня смотрели чисто ради хорошей игры. И вправду, на стримах по ОСУ я очень часто замыкался и мог подолгу молчать, так как был сфокусирован на игре. Из-за этого мое взаимодействие с аудиторией практически исчезла. Зрители видели во мне прежде всего игрока, а не личность. Меня это раздражало, и желание стримить было все меньше и меньше. Я долго думал над тем, что можно сделать, чтобы решить эту проблему. Особые стримы с контентом не сильно помогали, фундамент моего канала все равно был построен на ОСУ, и я пришел к решению уйти из ОСУ категории на основном канале. Поначалу было тяжело и сейчас. Тяжело стримить дольше 2 часов, тяжело придумывать что-то, тяжело удерживать зрителей и работать ртом стабильно по несколько часов. Но самое главное, тяжело было смириться с упавшим онлайном, который так или иначе ударил по моей морали. 70-90 онлайна в лучшие дни, а в основном около 50-60. И чат не то чтобы был гораздо активнее, но я понимал, что через это нужно пройти. Как минимум попробовать, чтобы увидеть, что из этого получится, так как ОСУ объективно задерживало развитие моего медиа.
Количество игр на моем аккаунте уменьшалось все стремительнее и стремительнее. Если раньше это число достигало как минимум 1000 игр в самые худшие дни, то начиная с марта мой плей-аккаунт не превышал 800. Даже очередная итерация Moscow Osu ивента не заставила меня гриндить игру, хоть я и сумел выиграть лан-турнир во второй раз. Я был безумно рад, за мной смотрело еще больше людей, чем в прошлый год. Я снова расплакался после окончания мероприятия. Но, пожалуй, это был один из последних турниров, на котором я искренне хотел участвовать. Меня приглашали на многочисленные топовые турниры, где я бы гарантированно занял высокое место, но я просто не видел больше смысла выигрывать. Доказать свое умение играть? Да вроде я уже все всем доказал. Что-то заработать? В турнирах по Осу никогда не было и не будет космических денег. Испытать какие-то новые эмоции? Да вроде бы такой же турнир, как и все, ничего нового я не почувствую. Желания заходить в игру уже не было. В августе я не смог себя заставить зайти в игру даже один раз. Некоторые на Reddit уже начали спекулировать, а что со мной случилось, не квитнул ли я. Но надвигалось очередное ОВЦ, и я решил, что весь этот путь надо закончить именно на этом турнире. В преддверии ОВЦ я также сыграл Russian Osu Cup, который на этот раз я уже проиграл. Впервые за 3 года. С Кроволу. Я не испытал какого-либо огорчения, лишь небольшую грустинку, что я сдал свой пост лучшего турнирного игрока в России. Но так или иначе, это должно было когда-то случиться. На квалификациях мы заняли 4-е место, так же как и в прошлом году. Выиграли первый матч против Аргентины, еле-еле отобрали победу у Китая на решающей карте, и вот снова нам попалась злосчастная Германия. И мы проиграли, уже в 5-й раз. Я играл хорошо и уже не сильно драматизировал этот матч. Из-за потери интереса к игре я перестал относиться к поражению как к какому-то позору. В моей жизни ничего не поменялось, а следовательно, зачем мне загонять себя в тильт? В нижней сетке мы прошлись по Польше и Чили, впервые заняв топ-6 за 5 лет. И нам попалась Австралия, которая уничтожила нас со счетом 7-2. Я много готовился и в целом хотел победить, но у меня уже не было той самой спортивной, даже немного детской злости. Проиграв Австралию, мы вылетели с турнира, и у меня пропала самая последняя искра, которая хоть как-то держала меня в этой игре. Я чувствовал, что у меня есть другие цели, которые никак не связаны с Осу. Я чувствовал, что я повзрослел. От того Рустема, который мог засиживать над одной картой часами, оттачивать свои самые слабые места и наслаждаться любой секундой внимания, которую ему давали, ничего не осталось. Я повзрослел. Я хотел двигаться дальше. Осу помогла мне встать на ноги, избавиться от ужасной самооценки, от ощущения своей никчемности, обрести своих лучших друзей, связи, а самое главное почувствовать те самые незабываемые эмоции, которые я буду помнить всегда, до конца жизни. Но у меня было еще одно незаконченное дело. Декабря я поставил свой первый СС. До этого про меня ходила куча мемов, когда же я СС, ну хоть какую-нибудь карту. Я был единственным игроком в топ-100 без ССа, и думаю, настал момент наконец-то это сделать. На карте, которая имеет для меня особое значение. Один из моих любимых жанров музыки, приятный маппинг, скиллсет, который я любил играть в Осу больше всего, а главное, сама песня. Это были прекрасные 10 лет. Они стали для меня не просто карьерой, а целым жизненным этапом, ценность которого тяжело описать словами. Я бы очень хотел вернуться в самое начало и пережить все это снова. Но ничего не вечно. Пожалуйста, цените все, что вы имеете. Независимо от того, какой у вас ранг, будто миллионы, тысячный или сотый, цените все моменты, которые происходят с вами. Потому что однажды, возможно, вы будете, как и я, оглядываться назад с теплотой в душе. И может быть со слезой на глазах вспоминать те моменты, которые когда-то казались такими обычными, но теперь самыми драгоценными. Спасибо, что были со мной.
See you next time.